Дорогие друзья, итак, быстрый расклад. Стучит. Новые романтические связи, дорогие друзья. Может быть, даже где-то в очень общественном месте как-то ярко, с ярким человеком гремит. Гремит. Что-то вы не видите, что-то вы будете искать. И обратите внимание, может быть, это дверь рядом, и может даже номер 4. Дверь откроет. Слава, успех. Может быть, даже рождение чье-то, может быть, Кристины. Но это карта славы, и сердце успокоит. Опять же, видите, карта славы, карта успеха, шестерка бастони. Вас увидят. Может быть, вы поймете, что есть какие-то ключи от этих всех дверей. Это получение этих ключей. Может быть, рядом есть женщина, которая может это все подсказать. Но вас ожидает успех. Мира вам.